<音><音> Genesis. I don't know the number. Who going? спросить, Я рад сегодня за ребят. Да, к сожалению, мы проиграли этот матч в Киеве, но то, что они сегодня показали, они действительно бились за команду, бились э, за Украину. И мы создавали моменты, мы пытались играть компактно, не забили. Были шансы и у нас, и у Манчестера, я думаю, была хорошая игра. И, наверное, ребята своей игрой заслужили быть главой э, Лиги Чемпионов. И, я думаю, эта игра, как я сейчас сказал, на флеш-интервью, она дала большой опыт ребятам. Сейчас, наверное, на следующий сезон мы получили хороший опыт. И я думаю, что нужно поблагодарить всех ребят за, за этот сезон в Лиге Чемпионов и смотреть с оптимизмом в будущее. Надеюсь, что в следующем сезоне мы будем сильнее. Мы выпустили быстрого игрока на фланг. Андрей играл в нападении знает эту позицию прекрасно. В конце игры он мог забить. Я думаю, что заработал пенальти, по моему мнению. Но, опять же, это, это не только Тео касается. Иногда это было и, и в наших домашних играх, когда игрок не вписался. Ничего в этом страшного нет. Есть замена, есть люди, которые знают, как играть в этой позиции, выходят и, я надеюсь, усиливают игру. И абсолютно, я поговорил с Тео, он все понимает и абсолютно нормально это воспринимает. В первом тайме была какая-то закрепощенность в действиях, потому что Манчестер-Сити давал проводить эти атаки. Можно было играть острее. Наверное, ввиду того, что все-таки мы играем на выезде, при полном стадионе, наверное, была какая-то боязнь. Но еще раз повторю, мы играли с командой, которая в межсезоне тратит 200 миллионов фунтов. Конечно, не просто играть против этой команды. Еще раз я поблагодарил ребят, действительно, Игра была достойная. К сожалению, мы проиграли в Киеве, но сейчас показали, я считаю, достойную. Ходя на поле сегодня, если бы мы, наверное, показали такую же игру в Киеве, не допускали столько ошибок, своих ошибок, которые привели к наверное, игра бы здесь была гораздо интереснее. Я всегда говорю, ребята, мы не смотрим на то, как играют наши соперники. Если мы выиграем все...

Нет, как играть, у нас еще повторюсь структура, опять же, каждый за свою зону отвечает, но в большинство моментов он как бы попадался не ко мне, ну, можно так сказать. Ну, играли, так и играли. Скажи, баска, чем может быть динамо забудованная выступом в чемпионов? И вы особо? Ну, особисто я не буду говорити за себя тоже команда, я думаю, ну, можна сказати, да, Варинар, потому что вышли из группы, ну, так іграли, просто в Києві проводили игру я вважаю. Ну, так сложилось. Денис, ну ви сьогодні їх вже не боялися в Києві за Ну, это первая игра была официальная. То есть после сбора может быть, чуть более волнение. Но, когда уже сыграли ну, по 3-4 игры, то есть сейчас волнение отошло на второй план. И показали свои ну, по, по, игре, наверное, было видно, что Манчестер играет, играет по счету. Їх, в принципі, ну, давно Ваш а в другому таймі у вас на позицію нападника поставили, коли в останній ви так грали, що змінилося в другому таймі? Ну, останній раз я не Shippy проти Донецького Шахтера на фіналі Кубка. В принципі, позиція знакома, ну конечно. Приходилось некоторые моменты вспоминать. Какие да, ваши планы на груди нам сегодня были? Вам было два забывать? Ну, мы, знаете, если, если, говорить честно, то мы, мы понимали, да, что мы не можем сюда приехать и бежать, бежать вперед, э, прессинговать, потому что это все-таки не, не та команда, да, которую, которую можно запрессинговать. Играют э, хорошие техничные футболисты. И если бы мы побежали прессинговать, то получили бы здесь трешечку и поехали, поехали бы домой. Конечно, старались компактно, компактно играть в обороне и при, при возможности выбегать в контратаке, наверное, создали не не столь, не столько много моментов, да и Я считаю, что Манчестер прошел заслуженно заслужено дальше. Правильно мы ну, У нас а, в сігда, в принципі, просять грати, грати через фланг, щоб центральні полузащитники доставляли, доставляли мяч на фланг. Но сьогодні, в принципі, не, не могу сказать, ми так много создали моментов с флангов і через середину. В принципі, була, була, принципе была ранна игра. І тяжело что-то говорить потому что одну команду в принципе счет, счет устраивал и они играли по, по счету насколько я задоволені в раздягальні в команде взагалі чи не задоволені с тем результатом я считаю что мы должны быть и мы и наши болельщики до, должны, должны быть довольны потому что мы 15 лет не выходили из группы е, нельзя знаете как бы взять и там Вышел первый раз из группы и сказал, что в этом году мы там берем Лигу чемпионов и потом там еще Суперкубок возьмем. А, нужно реально смотреть на вещи. В этом году мы сделали, я считаю, шаг вперед. Мы хорошо провели групповой турнир. И нужно двигаться постепенно. Нужно ставить задачи, чтобы в следующем году пройти, пройти еще дальше. Но для этого, конечно, нам нужно много-много еще, еще работать. Такие игры. Це... <user суд> так що я думаю, что мечтаю для каждого футболиста, конечно. Будем работать, чтобы не считали. На Макие вышла из группы, я такая постоянно выходить в группе, чтобы это было как правило. This is the first one.